важный проект для пенсионеров. Он помогает понять, как действовать в этой ситуации. Юнайт Тукезер, вперед, рухаемся дальше. Дякую вам за поддержку посольства Украины в России. Дякую. All assistance, all aid, all support we can give them uh, makes a hopefully great difference. On behalf of World Vision, I want to express my deepest gratitude to Unite Together, uh, to each and every staff member who made this в январе uh, <реклама> 2023 года Приватбанк заблокировал наши пенсионные карты. Разблокировали карты, разблокировали счет, выпустили виртуальную карту. Только открыли мы виртуальную карту. Пенсионный фонд неожиданно для нас переводит средства на почтовое отделение в город Херсон. И мы снова приходим за помощью и снова работаем. И пенсионный фонд снова начал приказывать их кошты через Приватбанк. Мы технически э, не очень грамотные. Мы сами целый год не смогли ничего сделать, то э, эта программа стала нашим спасением. The project's goal is to provide access for Ukrainian pensioners in Georgia to their direct source of income – their pensions. It is an urgent and relevant problem for people 60 plus due to many factors. We eager to support them through the whole way.